Друзья, всем привет! Решил немного сегодня прогуляться и снять тест моей камеры Firefly 8 SE. Вот, я в принципе уже снимал на нее, но вот решил сделать образцы видео для моего канала. Сейчас снимаю 1080 60 кадров в секунду. Супер View режим, то есть с максимальным широким углом обзора. Вот я на вытянутой руке, как слышно. То есть для влога можно сделать, конечно, чуть ближе режим. Я позже переключусь на него, посмотрим. Так, вышел в парк прогуляться. Вроде никого нету, никто не помешает. Вот что хочу сказать про камеру. Я уже поснимал на нее уже и концерты, и много звука разного громкого. То есть по картинке претензий нет, все как заявлено, так и пишет. Вот, как вы видите, не знаю, мне нравится, как она снимает, все классно, звук пишет хорошо. Но проблема в том, что, скажу так, проблема только одна, которую я обнаружил. Это при резких колебаниях камеры происходит щелчок звука. Сейчас попытаюсь это показать. Вот сейчас поколбашу ее немножко. Вот вперед-назад сейчас. Вот, слышно, я думаю, да? Вот сейчас вверх-вниз. Вот сейчас лево-право. Вот такие вот щелчки происходят. Не знаю, из-за чего это. Я сначала думал, что цокотит микрофон внутри корпуса камеры. Но я разобрал, он там нормально подложил еще ваточку, на всякий случай сделал из этой же ваточки маленькую ветрозащиту. То есть микрофон не колбасит, он защищен, все нормально. Так, вот сейчас в тенек зайду. Вот в тенек зашел. Сейчас попрыгаю. Но у меня появилась еще одна идея, как выяснить причину этого цокота. То есть сейчас мы с вами разберемся, в самом микрофоне это проблема или нет. А выясним мы это следующим образом. Подключим внешний микрофон. И также само потрясу камеру с внешним микрофоном. Вот. И если щелчки будут продолжаться, значит проблема не в встроенном микрофоне, а уже будет в самой камере, где-то глубже в самой съемке получается. Вот. И также сейчас переключу на другой режим, который будет поближе меня снимать, и сравним, как для влога. Сейчас, я напомню, максимально широкий угол. Сейчас снимаю без бокса камера и без вот эту блендочку я не одевал, которая засвечивает, от засвета помогает. Буду тестить так. Сейчас еще, пока не переключился, хочу проверить немножко пробежку и работу стабилизатора. Есть щелчки, нет? Я бегу сейчас. Прыгаю. Вот сейчас режим я включил другой. Не такой широкий угол. Честно говоря, не помню, сколько там угол, но не 170, а где-то, наверное, 100 градусов примерно. Но это все сделано программно, конечно, это не оптический угол меняется. Вот, но возможно для влога лучше, да? Так вот, сейчас будем сравнивать. Как вот то был широкий угол, а это сейчас менее широкий.
Вот как он выглядит перед собой. Блин, где-то ключи потерял. Только что пробежался, выпали ключи. Какие-то тут насекомых. Так, где же мои ключи? Вот это да. Пробежался на свою голову, выпали ключи. Вот, нашел я ключи. Вот они. Фух, слава богу. Весь уже в этой херне замусолился. Ладно, через траву больше не будем бегать. Вышли на более открытое место. Сейчас немножко почищу себя и продолжу. Итак, друзья, вот я подключил внешний микрофон, повесил его вот сюда. Сейчас потыкаю. Слышно? Подключил. То есть режим видео по-прежнему 1080 на 60 кадров, но не широкий угол, а просто 1080. Вот как слышно, проверка звука. Интересно, как будет отличаться звук. Я иду, ветра в принципе почти нету, там машины по бокам шумят. Никого нету, там какие-то дети шумели, но сейчас тихо. Так, сейчас пробегусь немножко, послушаем звук. Ветер, я думаю, дует. Ветер дует, да? Так, и теперь микрофон будет сейчас статичный. Я буду опять колебать камеру. И будем слушать, есть ли щелчки, которые у нас были. Микрофон будет висеть здесь у меня неподвижно. Сейчас я зайду в тенек. Так, и начинаю камеру также колебать. Вперед-назад. Вперед-назад. Плавно двигаю вперед-назад. Вот сильно двигаю вперед-назад. Лево-право сейчас двигаю. Вверх-вниз. Вверх-вниз. Вот микрофон сейчас неподвижен, висит у меня. Интересно, как пишется звук, а камеру я колбашу. Слева-право. Микрофон висит неподвижно. Вперед-назад, вверх-вниз. Ну, так мы уже при монтаже я, конечно, буду смотреть, слушать. Сейчас попрыгаю. Уже с микрофоном, конечно, буду прыгать. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Так мы с вами выясним причину щелчков в самом микрофоне, либо уже в самой камере. Если щелчки сейчас не уйдут, то я думаю, что уже беду не исправить. Если щелчки уйдут, то возможно поменять, попробовать встроенный микрофончик. Он там обычный маленький, как в мобильных телефонах, как я понимаю. Можно попробовать его поменять. Но особо менять не хочется, потому что звук пишет он качественно. Вот я писал репетицию, концерты, и когда громкий звук, то никаких зашкалов нету,
пишет качественно, громкую музыку, живую, все хорошо. Так, что, еще какие-нибудь режимы попробовать? Давайте попробую сейчас поснимать 4К, да, выложить все. Все приводят примеры 4К съемки. Птичка, привет. Это не 4К еще. Привет, иди сюда. Вот, режим 4К, 30 кадров в секунду. Просто сниму тестовый кусочек. Вот 4К, как видно, как слышно. Насколько я понимаю, он не делается максимально широкий угол. Есть просто 30 кадров в секунду и 25 кадров в секунду. Он в этом режиме 4К. То есть, как я понимаю, режим не Super View. Сейчас пробегусь немножко. Вот. Я думаю, у меня даже компьютер его не воспроизведет, но для тестов нужно было снять 4К 30 кадров. Так, ну вот по-прежнему я включил мой рабочий режим 1080 на 60 кадров в секунду и режим максимального широкого угла 170 градусов Super View. Вот я на вытянутой руке пишу звук на внешний микрофон. Вот, так что такая камера, по-моему, все отлично с ней. Мне очень нравится картинка и так далее, и звук пишет хорошо. Но вот такая вот проблема с щелчками звука. Если у вас есть подобная проблема на камерах Firefly, может и на 8-й версии такой есть, я не знаю, протестите, пожалуйста. Я думаю, что такое, такие сильные колебания никто не тестит специально. Но так как я катаюсь с прыжками на велосипеде, для меня этот вопрос немножко актуальный. Вот. И также с этим внешним микрофоном кататься на велосипеде, я думаю, будет не очень удобно. Вот. Ну все, спасибо за просмотр. Пишите в комментариях, есть ли у вас такая проблема. Также задавайте другие вопросы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.